Всем привет, дорогие друзья! Мы также продолжаем заниматься бройлерами. У нас уже такие большие последние дни. Что деремся? Последние дни уже хорошо набирают вес. Так уже они выросли. Сегодня выключили, получается, такой обогреватель. Пока работает только такой. Потому что и так жарко. Наверху здесь 23 градуса показывает с той стороны. Внизу было тоже 23. Сейчас на ночь включу, наверное, только первое положение на 750 вроде ватт. В общем, спасибо, всем пока.